Так, значит, задача 3.16. В этой задаче 3.16 нам надо э, доказать теорему распределения энергии по степеням свободы классической статистической системы. То есть э, надо рассчитать среднее значение от на ДА. Удовольствие для классической статистической системы, ну и аналогичное среднее значение для сордена. Значит, вот добавить среднее значение. Значит, надо здесь записать два интеграла. Один из них это интеграл числителя, а второй интеграл имена теперь нам надо преобразовать вот этот вот интеграл частицы, применяя метод интегрирования по частям. То есть вот здесь мы заметим, что э произведение даст вот это DPGT на экспонент вот, минус 1 по это у нас минус по на ты по и вот экспоненты отверну тоже разделить на факт. Ну и теперь мы тот интеграл, который числители, интегрируем по частям. В результате у нас получается от t на интеграл по dp dp на экспоненту от минус s делить на k. Ну а в знаменателе у нас получается просто интеграл по dq от экспонента от минус s делить на k. Ну и теперь мы замечаем, что вот это вот производное dp и t dp это у нас просто кронекеровский символ дельта -дель и Следовательно, рассматриваемое среднее значение, оно равняется t умножить на 3 и Ж. Значит, это вот, вот первый результат, с которого мы начинаем решение данного задачи. Вот. Мы отметим, что аналогично, аналогично мы получаем, что Среднее значение функция на 2000 ⁇ это то, на нужно на монете раскрыть для символов Ну и теперь после этого мы можем использовать данный результат для расчета средней энергии для различных степеней. Свободу для классической системы. Вот. Ну вот, например, если мы рассматриваем поступательную или вращательную степень свободы. Поступательно рассматривается степень свободы или вращения. Что это означает? Это означает, что гнезда у нас будет. Э, Среди прочих слагаемых содержать слагаемое H и T, где H и T это какой-то коэффициент пропорциональности, который может зависеть от координат на квадрат импульса p и. t. Вот. Ну и э, предполагается, что остальные э, слагаемые от импульса P и T не зависят. Теперь, в соответствии с доказанным утверждением, мы можем записать, что хт у нас равняется среднее значение п и на дх у дп и Ну и в этом случае, производная дх у дп и она будет у нас иметь следующую вид: Это будет 2а и т на 3и ну и мы видим, что КТ – это удвоенное среднее значение от итого слагаемого гамильтониана. Вот. А это означает как раз, что э, на каждую поступательную или в степень степени свободу э, э, для классической системы приходится средняя энергия, которая равняется 1 -2. Капец. Теперь давайте рассмотрим колебательную степень свободы. Так, ну и здесь опять мы представляете себе чтобы не содержит ну, слагаемое с номером и, и оно у нас зависит от координаты импульсов следующего образом. Значит, оно у нас квадратично зависит от ИТ координаты и квадратично зависит от этого То есть вот это слагаемое h и это а и на P и t в квадрате плюс P и t умножить на U и д в квадрате. Теперь применим ту, вот как раз тот результат, который э, у нас был э, получен выше. Да? То есть, в соответствии с данным результатом кт это среднее значение P и D на G раз Значит, это опять у нас получается p и умножить на 2а на p и t. Ну и отсюда мы находим, что среднее значение А и Т на p и Т в квадрате это только Для колебательной э, степени свободы средняя кинетическая энергия составляет 1 вторая Значит, а для того, чтобы найти для колебательной степени свободы среднего потенциала энергию, мы пишем, что по Т это среднее значение от QIT на то, чтобы QIT, значит, и получаем здесь QIT умножить на 2 QIT на QIT, ну и отсюда мы находимся, что среднее значение по на пункте в квадрате. Это тоже 1, 2, ну и теперь складывая вот эти вот два средних значения, мы находим, что э, среднее значение энергии, которое приходится на поливательную степень свободы, э, это среднее значение равняется 2 ну и теперь можно вот эту вот теорему равнораспределения применить сначала к расчету внутренней энергии для газа, для состоящего из многоатомных молекул, и, кроме того, для расчета внутренней энергии для твердовой системы. Значит, вот представим себе, что у нас имеется газ из n многоатомных молекул из n много атомных молекул. Ну и у каждой из молекул имеются э, поступательные, вращательные и колебательные степени свободы. И поступательные. И поступательные. Степени свободы. Значит, Какое-то количество вращательных степеней свободы и какое-то количество колебательных степеней свободы. Степеней свободы. Так, ну и э, на этом основании мы можем считать, что у нас всего имеется 3N поступательных степеней э, свободы n умножить на s вращательное вращательное в степени свободы и n умножить на s колебательное колебательное в степени свободы. То есть для такой системы внутренняя энергия равняется 3n умножить на kt пополам плюс n умножить на s вращательное на kt пополам плюс n умножить на s колебательное умножить на фактор. А что касается теплоемкости системы при постоянном объеме, то она у нас равняется приблизительно R умножить на T. Значит, T мы теперь можем записать выражение для теплоемкости. следующим образом. Значит, n умножить на T это у нас будет коэффициент пропорциональности и сколько будет? 3 вторых плюс s вращательное пополам и плюс s колебание. Значит, это у нас газ да? уже ну, много атомных молекул, вот так считается из теорема равновесия теплоемности. Теперь, если у нас имеется кристалл, то есть здесь мы считаем, что кристалл состоит из 3 n гармонических осцилляторов, потому что n атомов у каждой может э, колебаться в трех взаимно перпендикулярных направлениях. Значит, у нас имеется кристалл, 3 n осциллятора, внутренняя энергия кристалла в соответствии с подсчетами это 3n умножить на кт, потому что средняя энергия одного гармонического осциллятора ТОЖКОТЭ и теплоемкость при постоянном объеме Это приведет к УПДТ, и оно у нас родится при ГЭМ и То есть Можно теплоемкость как раз достаточно успешно рассчитывать с помощью теоремы о распределения